хозяйственник – это не совсем правильное определение для мэра. Безусловно, он должен заниматься и уделять внимание этим вопросам. Но мэр – это лидер громады, прежде всего. Мэр – это человек, который задает определенные стандарты жизни. А хозяйственники, хорошие хозяйственники, должны, безусловно, работать на мэра. Среди моих знакомых есть бывший мэр Вильнюса Артура Зоокас. В его бытность он делал реформу дорожного движения в Вильнюсе. И он обустроил велосипедные дорожки на проезжей части города, на которых продолжали парковаться автомобили и игнорировали таким образом интересы велосипедистов. В один прекрасный момент он снял ролик о том, как он сам лично на БТРе раздавливает Мерседес, стоящий на вот такой велосипедной дорожке. А после чего, я думаю, горожане многие сделали вывод. В общем-то, это и есть пример вот такого лидера, пример человека, который задает некие стандарты жизни в городе. У Новый Киев с новым мэром Геннадий Корбан.